тебя сейчас. Не тайно, на показ. И после, и не до, в лучах твоих сгораю. На взрыв или смеясь, но я люблю сейчас. А в прошлом не хочу, а в будущем не знаю. В прошедшем я любил печальные могил. Все нежное во мне бескрылит и стреножит. Хотя поэт поэтов говорил, я вас любил, любовь еще быть может. Так говорят о брошенном, отцветшем. И в этом жалость есть и снисходительность, как свергнутому с трона королю. Есть в этом сожаление об ушедшем, стремление, где утеряна стремительность. И как бы недоверие, я люблю, приду и вброд, и вплав, приду, хотя без глав, с себями на ногах и с ними побуду. И только по ошибке не заставь, что после я люблю, добавил я и буду. Есть в этом буду горечь, как ни странно, подделанная подпись, червоточина и лаз для отступления про запас, бесцветный яд на самом дне стакана и словно настоящему пощечина сомнение в том, что я люблю сейчас. Смотрю французский сон с обилием времен, где в будущем не так и в прошлом по-другому. К позорному столбу я пригвожден, барьеру вызван я языковому. Ах, разность языка, где положение крах. Но выход мы вдвоем поищем и обрящем. Люблю тебя и в сложных временах, и в будущем, и в прошлом. Настоящий.